В одном уютном гараже, где пахло деревом, железом и немножко волшебством, жили инструменты. Не простые, а разговорчивые. По ночам, когда свет гас и дверь тихо закрывалась, они просыпались. Главным среди них был старый, но мудрый молоток. Рядом с ним Шурик-шуруповерт, который любил все крутить быстрее всех. Плоскогубцы всегда спорили, кто из них полезнее, а рулетка считала шаги и никогда не ошибалась. Но больше всех инструменты любили двух мальчиков – Маркушку и Мартинчика. Маркушка был старший. Он обожал чинить все подряд – стулья, коробки, машинки и даже вещи, которые, казалось, уже нельзя было спасти. Он работал аккуратно и всегда благодарил инструменты. «Спасибо, дружище», — говорил он, кладя отвертку на место. Инструменты от этого прямо светились от счастья. Мартинчик был младше, но очень любопытный. Он не всегда знал, как правильно, но всегда хотел помочь. Иногда он держал гайку не с той стороны или крутил не туда, зато делал это с таким старанием, что инструменты тихонько подсказывали ему: чуть левее, не спеши, вот так, молодец. Однажды в гараже случилась беда. Сломалась старая деревянная полка. Она скрипнула и накренилась, и все инструменты перепугались. Если полка упадет, будет большой беспорядок. «Нам нужны Маркушка и Мартинчик», — сказал молоток. На следующий день мальчики пришли в гараж. Маркушка внимательно посмотрел на полку и сказал: «Починим вместе». Он взял рулетку, все измерил, Мартинчик подал шурупы, а шуруповерт довольно зажужжал. Молоток стукнул ровно, столько, сколько нужно, ни разу лишнего. Когда полка снова стала крепкой и ровной, инструменты были счастливы. А гараж стал еще уютнее, потому что в